Орхидейка моя несчастная. На три цветочка, на три бутончика. Один сбросила вот тут, вот он был вот здесь. На его сбросила, потому что что-то там случилось с лепесточком. Я уже не помню, то ли я его потрогала пальчиком и он начал темнеть. И она решила сбросить этот цветочек. Сама решила. Умненькая девочка. Что это у нас тут сидит? Что это такое? Вот это что? Что это такое? Линка. Ну сейчас мы ее сдуем. Все, нет пылинки. Нельзя трогать лепестки орхидеи пальцами. Понятно? Зарубите себе на носу. Никогда не трогайте лепестки орхидеи пальцами. Название сорта этой орхидеи я так и не знаю, как она называется. Тайна покрыта мраком. А тут вот сейчас попробую снять, если получится. Не, так не получится. Может вот так? Так не получится, если вот так. секундочка вот может быть он будет расти цветоносик продолжится хотя надежды конечно на это мало надежды очень мало что он продолжит расти вот. Такая орхидейка у нас. А тут у нас замякулькасы несчастные. Не знаю, этот что-то вдруг гнил, гнил, потом вдруг начал утольщаться. Я думаю, может этот корень начал формироваться у него. Посмотрим, короче. Этот в воде а этот в земле в общем эксперимент конечно за я могу купить и в магазине сейчас это не дефи... ну я видела в продаже а вот это у нас пахучка была желтенькая тоже хорошая а вот это у нас хорошая тоже орхидейка. А там наверху у нас Кассандра Шиллериана. В общем, вот ну, так и живем. А, это я им придумала такую посадку. Они сидят в коре, сверху немножко мха с фагнома. Ну, какой обычный у меня был. Кора архиата. А внизу этот как его пеностекло и вода в нем чтобы было больше влажности так вот у нас что сейчас вот какое у нас сейчас положение так что чтобы им было лучше жилось на этом свете вот так я им придумала такую посадку а это сидит в большом горшке. Ну, еще что нужно сделать? Надо придумать, как их, чем их покормить, чтобы они больше корней повыращивали. Это то, что там мне кажется, что корней у них мало. Хотя, конечно, те я пересаживала. Там было... Они вылазили из горшков. Пришлось один горшок этот э, пластмассовый, даже выбросить, порезать и выкинуть. Но все равно это не помогло мне спасти корни при пересадке. Корни пришлось тоже порезать. И, и короче, но это все равно она сейчас прекрасно растет. Вон она, растет новый лист. И с ней все в порядке. Все с ней в порядке. Корешочки там вон, пробиваются свежие. Вот это немножко такая интересная. Он не что то там наклюнулось? Вот что это у нас такое? Корень, скорее всего. Потому что цветоносы так не растут. Это корень. Вот. Вот такие у нас орхидеи. Все хорошо. У меня тут подсветка, поэтому оно кажется таким вот на подсветку. Так, все в порядке. Тут такие у нас... Ой. Чуть телефон не, не, не выпустила из рук. У нас тут такие вот суккулентики очень красивые мне так нравится вот этот вот а этот что-то начал пропадать не знаю клемается ли он надо было бы им заняться конечно вплотную то что-то он очень несчастным выглядит я уезжала и он начал что-то чахнуть но меня не было кто это там лазит кто это тут? Кто это? Какие-то живность? Какие-то жучки. Нельзя трогать цветочек пальцами. Вот такие у нас цветочки. Вот такие цветочки у нас.